Интернет-магазин «Крыжовник» приветствует вас. Сегодня в нашем обзоре мы рассмотрим с вами чайник от компании Rondel под названием Durst. Давайте посмотрим, каким образом выглядит и упакован данный чайник. Да, мы видим с вами, это подарочная упаковка. Здесь, собственно, на коробке мы можем понять, что чайник объемом на 2,2 литра. Да? И также из значков на упаковке мы видим, что данный чайник работает на таких плитах, как газовые, электроплиты, с галогеном плиты, также может использовать на индукционных плитах, и можно его мыть в посудомоечной машине. Итак, давайте посмотрим, каким же образом он выглядит, собственно, в жизни. Сейчас достанем, посмотрим. Итак, вот он, данный чайник, и также идет специальные буклетики, даже два буклета. Давайте посмотрим их более подробно. Первый буклет – это приготовление горячих напитков. Здесь вы можете посмотреть, каким образом можно заваривать всевозможные виды чая, а также ассортимент компании Rondel. Далее, второй буклет – это гарантийный талон, а также рекомендации по использованию самого чайника. Перейдем к чайнику. Вы видите, он достаточно хорошо упакован, то есть всевозможные пакетики, картонки. Он абсолютно черного цвета, но такого блестящего черного цвета, можно сказать, черный цвет металлик. Да? Здесь есть такое дно, которое позволяет как раз работать ему на индукционной плите. Перейдем, собственно, к самому чайнику. Ручка выполнена из бакелита. Есть клавиша для открытия чайника. Да, она зафиксирует его в верхнем положении, то есть, допустим, можно вскипятить воду и оставить его открытым для того, чтобы он немножко остыл. Далее, крышечка. Давайте посмотрим. Таким вот образом она открывается. Да, сталь 1810, нержавейка, можете обратить внимание. Крышечка хорошо фиксируется и очень легко открывается. Да? Вот таким образом представлен данный чайник. Снаружи это специальное покрытие, которое позволяет достаточно легко ухаживать за данным чайником. Данный чайник представлен в нашем интернет-магазине «Крыжовник». Мы ждем вас за покупками. Спасибо!